Короче, здесь на всех дверях ручки скрипят, да? Получается, здесь двери, наверное, 9. Слава богу, те, которые открываются, на ручках всего 4, остальные все раздвижные. Получается. Да, ну еще считай, здесь это будет стоять обратного открывания. Да, мы же еще одну сейчас поставим. Замена. Здесь у нас дверь в пенал. Здесь на входной двери вроде наша ручка не скрипит, да? На входной не скрипит? Нет, на входной не скрипит. Интересно. А здесь, вот в этом? Здесь тоже, кажется, не скрипит, но это опять же ввиду того, что Они не часто пользуются. Я вот беру вот эту смазку. Угу. И пробую вот так вот ее туда. Ставим. Для увеличения продолжительности работы. То есть ты даже в новую заранее смазку? Да. И все замки банаити, все сразу промазываем. Дабы... Да, банаити подводит нас. Так, это у нас получается вторая ручка, да? Да. Одну я уже поменял. Вот здесь? Да. Эту ручку мы заменили. Здесь у нас, слава богу, дверь тоже раздвижная. Сейчас вешаем. Она на раздвижном открытом механизме. Здесь будет стоять дверь. Здесь у нас купе. Ну, здесь тоже купе в пенал. Купе в пенал. Тоже купе в пенал. В детскую. А где тогда 4 ручки-то получается? Раз, два, три, и четвертая там. Входная четвертая. А, входная четвертая. Тогда понятно.